Поехали. Сегодня 24, да? 24 березня. 24 марта. Мне, значит, 24 число нравится. <свят> Будем встречать другой Новый год 1 квитня Никогда такого снега еще в своей жизни не видел. Тем более весной. Я очень счастлив. Не есть сейчас желтый снег, друзья. Прекрасная сегодняшняя весна вот привела нас сюда, на Арсенале. В общем, погода отлично. Только если в в марте, а так. Вот такая весна. Всем было кататься так весной Мы очень рады, что у нас такая весна Хотя и хотим уже немножко лет Поехали А, Но это вы... видео? Конечно. Нам очень понравилась эта, эта весна Я могу сказать, что Что, что очень классно Сегодняшний день очень нравится. И мне, и моим друзьям. Я ем конфеты и смотрю, как курят трубку. Мне это великолепно. Я люблю снег. Нет. Надеюсь, в следующем году будет то же самое. Пацаны, да ну такую весну. У нас в Киеве сегодня настоящая весна. Как видите, она пришла к нам вчера, остановила весь транспорт. Мы больше не ездим. Теперь все ходят пешком, в магазинах закончилась еда и начался апокалипсис. Welcome to spring in Kiev. <laughs> Это только в Украине могут люди при заваленных дорогах и отключенных всех связях веселиться и радоваться. С весной! Весна, да. Весна в Украине!